открываем сбор. Да, открываем сбор на Козявкина для Вани. Для Ванечки. Да. Называйте фамилию ваша, Анечка. Скуратовский. Скуратовский Ванечка. Да. Потребует ликувания. Ну, а перед этим съездим еще на консультацию. В лекарню Филатова. В лекарню Филатова И открываем сбор. Это мы сколько собрали? Мы быстро собрали. За три месяца мы. Дякую Берту Флатью Крейн. Да, Жаночка Галеева, дякуем вам. Вот Ванечка поедет опять у нас Давай. в Козявкино. Но позитив хороший, да? Есть позитив, конечно. Вы у нас э, с Мирно... Э, в область, области, место Мирноград. Место Мирноград. О, сейчас мы Так, да, красавчик. Клясавчик. О, бачки. Ну, ага. Сбираем сбор сколько? 50 тысяч надо. 49 мы заплатили. 49. 49. Это с проживанием. вот, вот и все. А он же не стоял тогда? Нет. Нет. Все, Ванечка у нас стоит. Стоит, но недолго, конечно. Ну ничего. Да, скажи. Ой, ты красавчик наш. Все, Ирина Анатольевна. Так что, дякуем вам. Это наш главный волонтер, Ирочка. И всем людям спасибо, спасибо. Вы по Украине трошечки тут. И пижамка теперь будет, и конфетки. И самое главное таки, вот бачите, худи для наших всех переселенцев. Кстати, по всей практически Украине такие худи у нас от ГО по Украине. Дякуем эти громадские организации.